На улице этот пес появился совсем недавно. Он поселился на поляне за гаражами. По собаке сразу заметно, что раньше у нее был дом. Пес веселый, ласковый, молодой, а еще чрезвычайно тощий. Его совсем недавно выбросили на улицу, и добывать себе еду он еще не научился так же, как и защищать себя от других бродячих собак. Стоянка охраняется сторожами, которые находятся в небольшой сторожке. Помещение крошечное, но внутри есть обогреватель. Из 4 сторожей только один проявил милосердие к собаке и в свою смену пускает ее в сторожку греться. Сторож, который помогает собаке, работает сутки, затем на 3 суток его меняют напарники, но пес продолжает ждать его, даже когда на улице становится холодно, собака прячется от ветра. Под машинами, бегает по стоянке, чтобы не замерзнуть. Пес не хочет покидать своего места и с нетерпением ждет смены сторожа, который ему помогает. К сожалению, мужчина не может помочь собаке, все, что в его силах, накормить и обогреть пса во время своей смены. Мужчина уже пожилой, как и его супруга, кроме того, у женщины есть проблемы со здоровьем, она категорически против того, чтобы брать на себя ответственность за животное. Возможно, на стоянке собака ждет вовсе не сторожа, а своего хозяина, который оставил ее здесь. У нас нет места, чтобы забрать собаку. Заняты и бесплатные, и платные передержки. Мы стараемся найти ему новых хозяев, но пока безрезультатно. Наш волонтер каждый день привозит собаке горячую еду, чтобы он хоть немного мог согреться. Надеемся, что в ближайшее время этот песик обретет семью и у него все будет хорошо. А таких людей, как его прошлый владелец, который выбросил песика и уехал, нужно наказывать по закону. Спасибо за то, что досмотрели этот ролик до конца. Подписывайтесь на канал, у нас много интересных видео о животных. До новых встреч!